Запускаем двигатель Honda Pilot и слышим такой стук. Такой достаточно сильный стук. И слышится он, пока двигатель еще не прогрет. Изготовил такой вот диагностический прибор. Микрофон Boya M1. Примотал изолентой вот к такой вешалке. Вход от микрофона подключу к камере, а к выходу камеры подключу наушники. Таким образом я буду слышать звук, который снимает микрофон, и также он будет записан. Вот сейчас отлично слышу себя. Сейчас двигатель прогрелся и работает уже гораздо мягче, поэтому уже непонятно. Облазил интернет и искал информацию по поводу стука. И нашел один ролик, где у человека сломался натяжитель ремня ГРМ на похожем двигателе, на J35. Вот он натяжитель. Деталь под цифрой 8. Вот так вот он выглядит. Вот его артикул 114520 RCAA01. Оригинал стоит около 9000. Я заказал аналог за 2500. Не буду называть артикул аналога, потому что не хочу советовать. Не уверен в правильности своего выбора, но я так довольно долго искал, читал про производителей и свой выбор сделал. Аналогов достаточно много. Вот по этой детали, ну просто, наверное, как минимум 20 позиций аналогов. Вот так вот выглядит деталь, которую заказал. Надеюсь, что деталь правильная. Вот он, натяжитель. Вот он почему-то в масле. Вот это вот черная штука. Но вот как до него добраться, отсюда не очень удобно. Придется из подкапотного пространства. Пытаемся открутить вот этот вот шкив, пока не получается.
Уже пробовали таким инструментом откручивать, более серьезным инструментом. Пробовали нагревать болт, но пока не сдвигается. Здравствуйте. Сейчас будет сильно тук. Сейчас нужно снять приводной ремень. Для этого вот у меня ключ на натяжителе приводного ремня. Давлю его вперед, и ремень ослабляется. Готово. Приводной ремень сбросил. Шкив снимается очень легко. Но вот здесь главное не потерять вот этот вот маленький штифт. Теперь задача открутить вот эту нижнюю крышку ремня ГРМ. Открутил все болты от вот этой нижней крышки ремня ГРМ, но она не снимается. Все-таки нужно снимать две верхние крышки. Чтобы открутить последний болт нижней крышки, вот там вот он находится, вот там, нужно открутить натяжитель приводного ремня. Натяжитель крепится на два болта. Один болт вот большой и один поменьше. Сначала мы вот этот вот болт поменьше не заметили и не могли понять, почему он не снимается. Скинул крышку. Вот он, натяжитель. Сейчас, я думаю, прикручу вот этот шкив и попробую завести двигатель, чтобы посмотреть, как он себя ведет. Еще вот это вот меня смущает. Я шевелю, и она немножко шатается. Вот это вот вроде бы. Хотя тоже, может быть, это нормально. Вот она, видишь? А такого не должно быть. Натяжитель должен выйти полностью и прижать. Ага. То есть сейчас вот если сюда подставить отвертку плоскую, штук пройдет полностью. Ну что, ролик, видишь, прыгает? Это... Мне кажется, ролик тоже сдох. Вот от этого прыгания. Вот сейчас заглушишь, Ага. его пощупаешь его, он болтается прям. Все понял. На всякий случай все выставил по меткам. Вот прям не видно их на самом деле. И я выставлял вот по телефону. Вот нас интересует первый цилиндр. И вот его метка совпадает. Вот на задней голове тоже метки совпадают. И внизу вот этот штифт смотрит наверх. Сейчас буду менять натяжитель. Вот этот вот. Для этого
нужно вот сюда вот вкрутить болт. Вот здесь вот. В документации написано, можно болт от аккумулятора использовать. Ну, вкручивать от руки не сильно. И получается вот этот вот ролик, он опустится вот так вот вниз и сдавит натяжитель. А здесь мы его вот сюда вот в это отверстие ставим сверлышко и зафиксируем его. После этого открутим и снимем. То есть вот там вот сюда вот вкрутить болт. Вот этот ролик опустится, натяжитель сдавится. Здесь вот его зафиксируем в отверстие. И после этого открутим. Вот этим болтом от аккумулятора натянули натяжитель. Зафиксировали. Сейчас снимаем. При установке болты нужно затягивать силой 12 ньютон-метров. Слушай, да вообще все четко. Прям все очень четко. И вот смотри, не прыгает. Да. У крышек ремня ГРМ тоже момент затяжки 12 ньютон-метров. Вот нижняя, вот верхняя тоже 12 ньютон-метров. У натяжителя приводного ремня малый болт нужно закручивать с моментом 12 ньютон-метров, большой болт 45 ньютон-метров. То есть вот они, вот большой болт и там малый. Машина стояла всю ночь, пробую заводить. Ну что, все супер, никакого шума нет. Так что продиагностировать удалось правильно.